На холодную звука никакого нет. Стука. Короче, щелканье на прогретой машине. Прекрасно сейчас слышно. Стучат, скорее всего, гидрокомпенсаторы. Придется бошку вскрывать. Давление-то масла хорошее. Если газануть. Короче, бошку вскрывать надо будет. Значит, народ, прежде чем вскрывать головку, хочу вам показать следующую хитрость. Ну, конечно, можно это и не делать, если вы мега спец, но если вы не мега спец, то можно так сделать. Заводите двигатель, берете любую арматурину, палочку, сухую палочку, ну и еще что-нибудь. Все, что у вас есть в гараже. Вот, допустим, у меня такая железка есть. Просто берете ее, прислоняете к головке блока, к самой головке, не к крышке. Крышка пластиковая, она звук не проводит. К головке прямо. А вторым концом суете себе ее в ухо вот так. И слушаете. Сюда приставил, повсюду приставил, вокруг приставил и понял, откуда звук идет громче. Таким образом, диапазон поиска сдохшего гидрокомпенсатора очень сузится. Я именно таким образом, сразу выявил, что звук идет вот с этой части, с передней левой части. Вот такая фишка. Такой секрет небольшой. Ну вот, с башки сняли провода все. Это сухая. Бывает, протекают колодцы, в колодце протекает масло, и тогда кончик будет в масле. Это говорит о том, что нужно прокладку будет менять. Ну, у меня вроде не протекало последний раз, я разбирал. Тоже сухая. Аж прям разбирать неохота. Тихо. Тоже сухая. А вот это чуть-чуть в масле. Во. Вот это уже повод, чтобы перебрать. Ну, чуть-чуть потеет. Потеет, это не течет, да? Ну и все, сейчас развинчиваем головку. Тут 6 болтов. Сейчас покажу как. Значит, 1, 2, 3, 4. Ага, 7 видно было, да? Так, 4 и там 2. Тоже не видно. Ну, короче, все тут очевидно. Тут особо мудрить не хрен. Пластиковая крышка просто снимаем, и все, и нам. И все станет понятно кристально. Ну вот, башка снята. На мою радость, цепь у меня оказалась двухрядная, хорошая. А вот он, виновник торжества, как выглядит. Сейчас покажу. Так, вот, вроде четко. Смотрим. Вот он. Вот он. Вот его-то и надо заменить. Потому что, вот, допустим, соседа мы его смотрим, да? Тут все нормально. И тут, ну тут поджат. Допустим, вот не поджат. Тут не видно. Вот не поджат. Тут нормально все. А тут, еще раз показываю.
Видно, да? Вот вам и стук как его, господи, гидротрансформатора, хотел сказать, гидрокомпенсатора. Так, что еще умного сказать-то? Ну а в целом вроде все ништяк. Да, народ, короче, вы все у меня просите про мосты доснять, то, что там скорость какая у них и так далее. Все это будет. Но не скоро, конечно же, будет. Будет, ждите. Все приходит вовремя для тех, кто умеет ждать. Я сейчас в магаз побегу. Куплю комплект гидрокомпенсаторов этих. Ну и дальше будете смотреть, как я все это буду менять. Ну вот, все как обычно. Зашел вначале в УАЗовские запчасти. Фирменный магазин. Они мне говорят, только комплектом. Комплект 2000. Послал их куда? Ну не послал, я сказал, пойду-ка я лучше в Газелевский магазин схожу. Зашел в Газелевский магазин. И вот вам, пожалуйста. Если видишь в небе люк, не пугайся, это глюк. Опа, так это Ина даже. Нифига себе. Ина. Я думал, это люк. Гидрокомпенсаторы Ина. 2 штучки всего купил. Ну, собственно, я поменяю вот рядом стоящий, тот щелкающий, и еще рядом стоящий на всякий пожарный. Всего по 200 рублей. То есть, если бы это был комплект, то он стоил бы 1600. К тому же Ина. А они мне там какой-то ЗМЗ за 2000 впаривали. Так что ищите в газелевских запчастях, в случае чего там можно найти дешевле, а еще и лучше при этом. Вот так вот. Сейчас разборка начнется. Так, опять ни хрена. Короче, хитрость какая, ребят. Сейчас покажу, вот эту лампочку сниму. Вот так видно? Вот так. Короче, перед тем, как снимать звездочки вот эти с цепями, подготовьте проволоку или вот как я подготовил перетяжки. Для чего это нужно? Для того, чтобы когда вы их сняли, фазы у вас никуда не ушли. Фиксируете перетяжкой или проволокой шестерни с цепью вместе. Таким образом, когда вы будете все обратно собирать, фаза у вас никуда не денется. Все просто и эффективно. И бесплатно. Так, все, сейчас буду коромысло свинчивать и уже вал сниму. Вот. Следующее. Чтобы у нас коленвал не перепутался потом, не встал, как говорится, в ненужную сторону, где я капнул герметика, это у нас будет вверх. Ну и здесь тоже. Ну, этот я трогать не буду сегодня. Но тоже капнул на него, чтобы он, как говорится, не повернулся потом не так, как надо. Следующее. Снятые коромысла путать нельзя. То есть вот я его, допустим, отсюда снял, вот отсюда его снял, вот отсюда. Я его беру и кладу вот сюда также. То есть нельзя его потом, вот оно стояло так, его нельзя потом ставить вот так. Оно должно стоять именно в той позе, в какой было, строго. То есть взял, поставил, взял, поставил, взял, вот, взял, поставил. Выработка, кстати, чуть-чуть есть. Вот здесь. Здесь нету, тут тоже нет. Ну вот, сломанный гидрокомпенсатор. Тут это у него завоздушенность, конечно, чувствуется. Некоторые их разбирают. Сейчас разберу, наверное. Самому интересно, какой. Опелевский-то я разбирал, а эти еще не разбирал. А вот новый. Не ходит абсолютно. Хотя у него тоже масло закачано. Вот он не ходит. Абсолютно. Я давлю в него. Двигается. Что это производство, я не знаю, конечно. Хороший он или плохой. Юбочка немного в другом месте.
Ну, диаметр такой же, естественно. Выработки-то нет ни хрена. Гладенький такой. Чего он застучал? Ладно, что, сейчас разберу. Затягивать коромысло стоит крайне аккуратно, так как и сами коромысла алюминиевые, и головка тоже алюминиевая, а болты железные. Следственно, чуть сильнее затянул, остался без резьбы в головке. Кстати, на мое удивление, нету вкладышей коленвала. У меня даже на древнем Опеле то были вкладыши коленвала, которые сменные были. Тут ни хрена нету. Первый капремонт и все, башка в помойку. Везде коммерция, короче. Сажал я, значит, болты на такой вот герметик. Стоит он, по-моему, не знаю, что рублей 70, что ли, в магазине. Лучше побольше герметика наносить, чем остаться без резьбы. Больше герметика и затягивать аккуратненько, и все, ничего не сорвете. Бояться тут нечего. Ну вот, самое сложное, оказывается, при сборке эту цепь поставить. Я, по-моему, перетянул чуть-чуть. Да не, пойдет. Вот. Дольше всего возился. Минут 15, наверное, с цепью возился. Сейчас еще успокоитель поставлю. Кстати, давление почему-то поменьше чуть-чуть. Его не поймешь, что его то много, то мало. Ну, короче, вот столько теперь давления. Теперь у меня ничего не шумит. Двигатель не слышно. Гидрокомпенсаторы побеждены. Да.